значит, отпусти. Какое слово нужно мне произнести? Что хочешь ты, любимая, скажи. Свою судьбу ты заново перепиши. Меня в ней нет, не будет никогда. С другим начертана твоя судьба. Ворвался я в нее, в твою судьбу. Твою любовь я думал обрету. Но ты любила, любишь лишь себя. И в слове «отпусти» моя мольба. Читал Кондратий Полынин.